Кошки – это самые загадочные существа на Земле. Как понять кошку? Это еще более проблематично, чем понять женщину. Кошку нельзя предсказать, предугадать, направить. Собственно, то же самое нельзя сделать и с котом. Это существо независимо, оно царствует и с высоты как бы не сходит к нам, людям, а мы, радуясь, отдаем этим потрясающим животным королевские почести. И как-то так складывается, что зачастую люди делятся на тех, кто кошек любит, и тех, кто их не любит. Но к этому животному невозможно относиться равнодушно. Очевидно, независимость кошки кого-то пугает, а кого-то притягивает. Мы долго не могли решить, с чего начать наш рассказ о кошках. И все сложилось само собой. К нам на конкурс «Усатые, хвостатые, полосатые» пришла фотография, которую мы назвали очень лаконично «Их глаза». Снимок понравился, в нем чувствовалась порода. А оказалось действительно, на фотографии настоящий породистый кот, короткошерстный британский. Именно представители этой интересной щекастой породы, прямые наследники знаменитого чеширского кота, и стали первыми мяукающими героями нашей программы «Усатые, хвостатые, полосатые». Эту породу можно назвать и старой, и новой. Старой, потому что существуют такие версии, что кошек в Англию завезли 2000 лет тому назад римляне, завоевывая британские земли. По другой версии, 500 лет назад в трюмах французских моряков перевозили кошек для борьбы с мышами. Ну, как бы там ни было, но вот на земле Британии сформировалось такое крепкое, сильное, красивое животное. И оно уже в XIX веке завоевало популярность и даже участвовало на первой выставке в Ледовом дворце в Лондоне. Но затем как-то интерес к нему угас, потому что появились персы, появились сиамы, более такие элегантные, интересные кошки. А британская короткошерстная – это ведь все-таки такой благородный вариант домашней английской кошки, как европейская короткошерстная, как американская короткошерстная. И на выставках, в общем-то, она очень долгие годы проходила под названием просто кошки короткошерстные. Во время Второй мировой войны вообще поголовье британской короткошерстной практически было уничтожено, к сожалению. И селекционеры в 40-е годы приложили титанические усилия, чтобы восстановить его. Выписывались кошки из Франции, выписывались кошки из Голландии, из других стран. И попала туда и кошка Шартре, или картезианская кошка голубая, французская, очень крупная, которая по типу она более всего походила на британских короткошерстных. И вот мы получили современную такую британскую короткошерстную кошку. Ну, кстати, можно назвать ее новой, эту породу, потому что только 25-30 лет назад международные организации приняли ее официально. То есть уже на выставках кошка называлась британской короткошерстной, официально принята эта порода была и описан стандарт. Первое впечатление о наших героях было приятным. Мы не были обмяуканы. С нами подошли, познакомились и приняли за своих. Даже разрешили поиграть с котятами, что лично меня приятно удивило. Британцы – это случайный был выбор, но нам они очень понравились своим характером. Вообще очень умная порода, очень интеллигентная, спокойная. Это просто очень хорошие компаньоны, очень хорошие друзья. Британские короткошерстные, в принципе, яркие представители домашней кошки. Причем у себя на родине они не в большой части. Кошки себе и кошки. Большую популярность получила эта порода в странах Европы. И у нас, на Украине и в России. Ну, кстати, слава британской короткошерстной началась совсем не с берегов Туманного Альбиона, а в Голландии в основном, во Франции, в других странах. Ее давно разводили заводчики, добиваясь самых лучших вариантов, самых короткошерстных кошек, и совершенствовали окрасы. Подкупают своими толстыми щечками, за которые так и хочется потрепать. Вообще мы его любим за щеки. Мы не профессионалы, мы за красоту любим больше всего. Он похож на меня, наверное. У него такие же щеки, как у меня. Что же касается окрасов, у британских кошек их множество. Но самыми популярными у нас в стране стали голубой и лиловый. Хотя у себя на родине, в Англии, пальму первенства несет окрас таби, или, попросту говоря, серый в темную полоску.
Дело в том, что первоначально британская короткошерстная, она вовсе не была голубой. Это у нас сейчас очень распространенный и любимый такой вариант окраса. Она была полосатой, или так называемый таби, серебристый таби, более ценился. Ну, а голубая кошка сейчас наиболее популярна. Может быть, еще популярны лиловые кошки, кремовые. Их существует множество окрасов. И полосатые тоже. Полосатые, конечно, тоже, да. Почему-то они не очень популярны в нашей стране, но в Англии это самый популярный окрас. Как утверждают хозяева, характер у британцев спокойный, но своенравный. Характер замечательный. Они истинные джентльмены. Очень спокойные, очень доброжелательные, всегда понимающие, ненавязчивые абсолютно. Будут сидеть возле тебя, вот, допустим, чем-то мы занимаемся, будут сидеть обязательно рядышком. Но всегда знают, когда нужно уйти, когда он мешает. Это очень редкое качество, не только у животных, но я думаю, что и у людей. Прежде всего, мне они нравятся за их спокойный характер. Потому что, когда утром собираешься на работу и спешишь, как обычно, эти коты никогда не будут путаться под ногами и, так сказать, дают возможность спокойно собраться. Но, тем не менее, вечером, когда ты уделишь им хотя бы полчаса своего времени и поиграешь с ними, они будут тебе очень благодарны и с удовольствием, так сказать, будут общаться с тобой. Вот, спокойствие их характера, хотя сейчас это не совсем видно, очень мне и нравится. Я люблю своего котика за то, что он хороший, красивый, умный. Люблю с ним играться, с ним бегать. Люблю играть с ним в догонялки. Когда я прихожу домой, он приходит из зала и на спине крутится. Я его очень люблю. И самое интересное, потому что он голубой. Очень энергичный. Он бегает так, что умудряется даже эти самые ковры скатывать под себя, вот все эти дорожки, коты и голы. Так прыгает, очень до 1,5 метра прыжок у него. Он нравится больше всего мне самостоятельным характером и деловой активностью. То есть у него все время расписано по часам. Мы уже точно знаем, когда он спит, знаем, когда он встает и требует еду. Вот. Дома, когда кого-то нет, он сидит у двери и ждет в обязательном порядке. А когда приходит, он делает вид, что он и не ждал. Берет, поворачивается и уходит в свое заведование. У него большие щечки, глазки, красивая шерсть. Он очень нежный, ласковый, послушный. Еще Маша его любит очень сильно. Он любит детей и очень хорошо играют. Это член семьи, полноценный, равноправный. Мы уверены, что каждому человеку нравится побеждать. Не меньше удовольствия доставляют победы домашних любимцев. Питомцы Вероники Коноплевой – победители многих международных выставок, а кубки и розетки – награды, полученные в сложной и жесткой борьбе. Дело в том, что мы принадлежим клубу «Лукоморье», который, в свою очередь, принадлежит к организации ФИФА. Это очень старая европейская организация, и по ее правилам, прежде чем разводить кошек или просто сводить кота с кошкой, обязательно нужно получить разводную оценку, то есть получить согласие на то, что эта кошка достойна иметь потомство. И мы выставили первый раз и кота, и кошечку, и получилось так, что они у нас заняли далеко не последние места. Это дело очень затягивает. Если вы один раз получили хорошую оценку, хочется проверить еще раз свое животное. Тем более выставки у нас очень крупные, это международные выставки. Мы начинали выставлять своих кошек в Киеве. И очень было приятно, когда на второй выставке мы вышли в Best Nomination. Ну и так вот пошло это. Я думаю, что каждый, кто выставит свое животное и получит хорошие оценки, захочет дальше проводить эту карьеру. Что же касается ухода за британцем, он чрезвычайно прост, но все-таки необходим. Любая кошка в доме требует вашего внимания, а этот кот требует не меньшего внимания, чем любой другой.
это расчесывание 2 раза в неделю. Во время линьки можно каждый день расчесывать. Затем тримминг. Влажной рукой нужно против шерсти выглаживать во время линьки только. Ну что еще? Ну, пожалуй, все. Ушки раз в 2 недели, когти постригать раз в 2 недели или перед выставкой. Бесспорно, красивое породистое животное рождает массу эмоций. И честь хвала селекционерам, сумевшим добиться такого разнообразия пород. Но британские короткошерстные – творение самой природы, где мастера лишь подчеркнули то или иное достоинство. Красота, мощь, сила, хитрость, любопытство, отвага – здесь сплелось все и, перемешавшись, создало неповторимый характер чеширского кота, о котором не зря слагаются легенды. А подкупает он в первую очередь своей независимостью, спокойным отношением ко всем членам семьи, особым терпением к детям. В общем, истинный джентльмен кошачьего мира, с которым мы лишь кратко сегодня вас познакомили.